Представляем топку французского бренда Seguin, модель Европа Си. Топка сделана из чугуна с высоким дымосборником шибером весом 155 кг, 15 кВт максимальная мощность, номинальная в среднем режиме где-то 10-11 кВт. Боковые стеночки сделаны с ребрами, что дает дополнительное КПД. Высокий дымосборник, шиберная задвижка наверху. Топка сделана со вторичным дожигом. Вот наверху показываем шибер поворотный на ручном приводе. Ручка шибера находится в правом верхнем углу топки с лицевой стороны. Топка высокого класса считается, одна из лучших чугунных. Идеально по цене и качеству. Из особенностей хорошо очищается стекло у данной модели. И топочка имеет 10 лет гарантии, что говорит о ее хорошем качестве. Вот мы показываем, это выпуклость такая для забора воздуха на вторичное горение. Вот мы сейчас посмотрим снизу. Вот через это отверстие подается воздух на вторичный дожиг над горением для догорания угарного газа и частичек сажи. Вот. Делать приток с улицы, я думаю, тут нет смысла, потому что воздух подается только на вторичное догорание. Топка собрана в замок, это очень надежно. Вот эти шпильки дополнительно ее держат. Вот. На герметик, в замок, гарантия 10 лет. Стенки здесь одинарные боковые, но они толстые и очень надежные. По данным топкам рекламации нулевые. Ни у кого не трескалось, не лопалось. Очень хорошее качество. Тут показываем ножки у чугунных топок. Многие спрашивают, где у них ножки. Вот они такого плана. 4 ножки со всех сторон. Ножки обычно чуть ниже фасадной части на полсантиметра, чтобы топка, которая стоит на подтопочной плите, немножко приподнималась выше плиты. Вот опять показываем боковые стенки с другой стороны. Вот они, эти ребра тепловые. Качество чугуна очень такое доброе. Все детали с номерами. Зернистость минимальная. Seguin бренд без своего литейного производства. Они заказывают детали у других заводов. Seguin занимается только сборкой. Вот, но это не скажу, что минус, наоборот, по качеству топки очень хорошие, себя очень хорошо зарекомендовали. Вот обзор лицевой части. Шибер на ручном приводе. Он такой необычный, с крючком, и это как предохранитель служит, чтобы нельзя было открыть топку при закрытом шибере. Вот как видим, качественный чугун, лейбл Seguin французский. Вот. Все сделано с такими декоративными ребрышками, рисунком по чугуну по лицевой части. Вот здесь мы показываем регулировку первичного дожига. То есть вот это основная регулировка горения. Влево это максимальный режим, вправо минимальный. Тут вот показано на рисуночке больше-меньше. Вот. Вот это у нас ручка открывания. Она такая миниатюрная, с крючком. Очень качественное закрывание. Вот мы показываем, что нельзя открыть без поднятия шибера наверх. Высокий дымосборник не дает дыму вываливаться в помещение. Удобно открывать при работающей топке. Резко дверь
нельзя открывать. Когда открываем топку, сначала немножко приоткрываем, подаем воздух и секунд 5 ждем, пока выровняется давление в топке, и потом можно открывать. Это когда топка работает. Вот мы видим качественный уплотнительный шнур. Это шнур вокруг рамки дверцы, и есть внутри шнур, который между рамкой и стеклом. Вот. И как мы видим, наверху этот шнур не дотянут. Это сделано специально, чтобы оставалось отверстие между рамкой топки и стеклом для притока воздуха внутрь. То есть воздух подается наверх стекла и падает вниз на горение, тем самым обдувая стекло и как бы отдаляя дым от топки, тем самым стекло остается чистым. Вот задняя стенка была со вторичными отверстиями вторичного дожига. Верхний пламя-гаситель чугунный, он служит для отбивания огня от дымохода. Вот отверстие вторичного дожига на задней стенке. И показываем сверху опять пламя-гаситель, как он там стоит. Вот, его обычно ставят, ну не обычно, а правильно ставить выпуклой частью вниз. Вот, опять шибер показываем, не знаю, говорил 200 диаметр дымохода. Подняли зольный колосник и специальная деталька такая тут еще доборная. Зольный ящик вытащили. И вот тут внизу некая ниша из чугуна сделана. Она глухая, воздух берется весь с лица топки. Вот. Также тут вытащили дроводержатель. Показываем качество чугуна, все отлично. Топка добрая. Вот зольный ящик. Он сделан из металла. Передняя часть чугунная. Вот эта регулировка, которая снизу, она перекрывает отверстие. С лица топки воздух заходит и попадает на колосник. Это первичный дожиг. А вторичный дожиг работает постоянно. С задней стороны топки мы показывали. Воздух заходит на топки и дожигает вторичные газы, угарный газ, частички сажи на вторичном горении. То есть воздух подается немножко над горением, и таким образом происходит вторичный дожиг. Вот, закрываем топку, закрываем шибер. Вот, а шибером пользоваться уже в процессе эксплуатации можно регулировать дополнительно горение. То есть плюс-минус замедлять горение. Потому что топка чугунная не герметичная, есть щели на стекле, есть свободный доступ на вторичное горение, нерегулируемый. Поэтому шибер служит дополнительной регулировкой, замедляет горение. Вот такая классная топка французская. В комплекте идет варежка, инструкции на русском языке. Вот. Варежка служит для удобства открывания топки на высоких температурах, чтобы было комфортно рукой открывать и закрывать, потому что температуры высокие и стекло сильно нагревается. Вот. Что еще сказать? Вот спереди дроводержатель, который съемный, с такими клыками. Вот. Колосниковая решетка, расходник, по мере прогорания можно менять. Вот. Стенки из толстого чугуна, дымосборник высокий. Классная топка за свои деньги. Звоните, сделаем хорошее предложение. Всем спасибо, до свидания.